Ассаляму алейкум. Здравствуйте еще раз, дорогие друзья. Сегодня мы с вами закрепим навыки чтения, точнее улучшим навыки чтения и закрепим материал, который мы прошли на 4-м уроке. В ходе 4-го урока мы с вами прошли 4 буквы. Это вот фа, каф, каф, каф и лам. И сегодня наша задача состоит в том, чтобы мы улучшили чтение этих букв. Сегодня я буду писать слова, в котором в каждом слове фигурирует одна или две, может быть, из этих 4 букв, а может где-то и 3. И плюс в некоторых словах будут присутствовать те буквы, которые мы прошли на 1-м, во 2-м и в 3-х уроках. Итак, я буду писать слова, как обычно это делаю. Буду держать коротенькую паузу и потом буду читать. Первое у нас слово. Или давайте я напишу большими буквами, чтобы всем было видно и понятно. Вот так лучше, я думаю, сделаю. Вот. Здесь у нас это точка. Первая буква у нас буква Фа. Начальная форма, она вот так пишется. И огласовка фатха, то есть Фа. Потом идет буква Лам. Вот это буква Лам. То есть отсюда до сюда вот так это буква Лам. Буква Лам с огласовкой фатха. Ла. То есть Фа, Ла. А потом отсюда начинается буква Каф. Буква Каф. Мягкая буква Каф. Кирилл. С огласовкой Дамма. Получилось Фаляку. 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 Угу. Так. Идем дальше. Так. Опять буква Фа. Первая у нас буква Фа. Начальная форма с огласовкой фатха. Фа. Потом опять идет буква Лам с фатхой. Получилось Ла. Фа, Ла. А здесь уже идет третья буква. Буква Каф. Твердая буква Каф. К. С огласовкой Дам. Получилось Фаляку. Фаляку. До этого было Фаляку. К. Кирилл. А здесь Ку. Фаляку. Фаляку. Фаляку – это как мягкое к, фаляку – это твердое каф. Вы, когда читаете оба этих слова или произносите эти обе буквы в конце, слушатель должен понимать разницу. То есть слушатель, тот, кто слушает, он должен понять, что вы произнесли разные буквы к. В первом слове фаляку вы произнесли мягкую букву каф, а когда вы сказали фаляку, он должен понять, что вы произнесли твердую букву Каф. Угу. Так, идем дальше. Следующее слово. Так, в начале это буква Каф, мягкая буква Каф в начале слова. Огласовка касра. Получилось ки. Ки. Не ки, не твердая, а мягкая. Ки. Ки. Потом, это у нас буква Фа. Федор. Буква Фа в середине слова. И огласовка у этой буквы сукун. То есть киф. Киф. Это буква Лам с огласовкой Дамма в конце. И получилось киф-лу. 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 Здесь лам произносим как будто ю, потому что буква лам, я вам говорил, буква лам в арабском языке всегда читается мягко. Поэтому неправильно будет читать кифлу. Это неправильно. Кифлу. Лу. Так, дальше идем. Следующее слово. Первая буква у нас буква Фа.
в начале слова с огласовкой фатха, то есть фа, потом идет буква вау. Так как буква вау односторонняя, она соединяется с предыдущей буквой, то есть буквой фа, а с последующей буквой, то есть буквой каф, не будет соединяться. Поэтому уже буква каф, это буква каф. Здесь мы вынуждены писать алфавитную форму. Не конечную, потому что конечная форма, по идее, должна соединяться, но так как вау не соединяется, мы пишем уже алфавитную форму. Буква каф имеет огласовку дамма. Получилось фау-ку. Фау-ку. Букву вау мы произносим мягко. Не так, как русскую букву В. В. Не Виктор, например, да? Не В, а В. В. Фау-ку. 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 Так, дальше идем. Первая буква у нас буква каф. Если одна точка была бы, это фа. Две точки, это буква каф. Каф, твердый каф. Так как у буквы каф огласовка фатха, то есть а, мы эту а должны произнести с оттенком о. То есть ка, ка, ка. Теперь вторая буква у нас буква ба. Ба, она вот серединная форма, она вот так будет, буква ба. С огласовкой сукун. Каб, каб. Б не надо оглушать, не надо произносить каб. Это неправильно. Каб, каб. Чтобы Б не оглушать, когда Б произнесли, губы сразу же надо раскрыть, открыть. Каб, каб. Вот такой эффект, чтобы был. Каб, а потом буква лам идет с огласовкой дамма. Получилось каблу, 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 каблу. И Б подчеркиваем. Каб, каб, каблу, каблу. Быстро, когда Б произносишь здесь, как будто после Б еще какой-то звук есть У или О. Каб, каблу. Это будет правильно. Так, дальше идем. Следующее слово. Первая у нас буква ба, с огласовкой фатха. Ба, ба. Вторая буква у нас буква каф. Твердая буква каф с сукуном. Бако. Эту букву также надо подчеркивать. Надо читать прям четко. То есть бако, бако, бако. Здесь как будто опять призвук О или У появляется. Это правильно, так и должно быть. Бако, а потом буква лам с огласовкой дамма. Получилось баколу, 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 баколу. Так, не баклу, а бако, бако, твердо. Так, хорошо, дальше идем. Первая у нас буква каф. Буква каф с огласовкой фатха. Фатху, то есть звук А, мы произносим с оттенком О. То есть ка, ка. Потом вторая буква идет буква лам с огласовкой фатха. Здесь уже чистую А произносим. Точнее будет с оттенком Я, потому что лам у нас мягкая. Получается кала, кала. И буква мим с огласовкой дамма. Получилось каламу, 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 каламу. Так, хорошо. Дальше идем. Первая буква у нас буква Я. Буква Я с огласовкой фатха. Это фатха относится к этой букве. Я получилось. Вторая буква это у нас буква Каф. Каф серединная форма. Буква Каф. Мягкая. С сукуном. Як. Здесь уже не надо произносить як. Это неправильно будет. Як. Як. А потом дальше идет буква Фа. Серединная форма. Фа. Федор.
согласовкой дамма. Получилось якфу. А потом буква идет лам, следующая буква лам с сукуном. Якфуль. Здесь уже лам надо произносить так, как будто после буквы лам стоит мягкий знак. То есть не якфул, а якфуль. Якфуль. И последняя буква, буква нун, с согласовкой фатха. Получилось якфульна, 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 якфульна. Хорошо, дальше идем. Первая у нас буква каф. Каф, твердая, с согласовкой дамма. Ку, ку. Потом идет буква фа. Фа, Федор, с согласовкой сукуну. Куф, куф. А потом идет буква лам с согласовкой дамма. Получилось куфлу, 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 куфлу. Так, эти буквы, как вы видите, пишутся одинаково, в принципе. Они похожи, только точками они отличаются. Буква каф, твердая буква каф имеет 2 точки, а буква фа имеет 1 точку. Так, куфлу. Дальше идем. Первая буква у нас буква нун. Буква нун с согласовкой дамма. Получилось ну. Ну. Вторая буква каф с сукуном. Ноко. Ноко. Каф читаем твердо. Подчеркивай. Ноко. Ноко. Следом идет буква фа. Видите, они похожи по правописанию, только точками отличаются. У каф 2 точки, у фа 1 точка. У буквы фа голосовка касра, то есть ноко фи. Нокофи. И буква лам с даммой. Получилось нокофилу, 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 ноко, каф. Подчеркиваем. Нокофилу. Буква лам произносится вот это у с оттенком ю, потому что буква лам у нас мягкая. Так, хорошо. Дальше идем. Первая у нас буква алиф с согласовкой фатха. То есть мы произносим только фатху. То есть а. А. Вторая буква у нас буква каф. Твердая буква каф опять с сукуном. Мы опять должны ее подчеркивать и читать ако. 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 Следом идет буква фа с согласовкой касра. Фи. Ак. Фи. И лам идет уже с сукуном. Получилось акофиль. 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 Акфиль. Здесь букву лам надо произнести так, как будто после этой буквы стоит мягкий знак. То есть акофиль. Неправильно будет читать акофиль. Это неправильно. Так, дальше идем. Первая у нас буква лам. Вначале пишется вот так. Лам. Согласовкой фатха. Получается ла. Ла. А произносим с оттенком я. То есть ла. Ла. Потом идет буква каф. Твердая буква каф с согласовкой фатха. Фатха приобретает оттенок о. То есть ла ка. Ла ка. Следом идет буква ба с согласовкой дамма. Получается лакабу. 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 Ударение можно сказать как на первую букву. Лакабу. Лакабу. Так, хорошо. Дальше идем. Первая буква у нас буква каф. Твердая буква каф с согласовкой дамма. Ку. Ку. Не ку, а ку. Ку.
Потом идет буква мим в середине слова. Мим вот так пишется. Буква мим с сукуном, то есть кум. Кум. Опять идет буква каф. И это вот эта же буква, только в середине пишется так. Опять с дамой, как здесь. Кум-ку. Опять идет буква мим, но здесь буква мим была в середине слова, а здесь уже конечная форма. Получилось кум-кум. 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 Так, хорошо. Дальше идем. Немного осталось, потерпите, пожалуйста. Первая буква у нас буква мим. В начале слова пишется так. Согласовкой дама. Му. Му. Потом идет буква каф с сукуном. Моко. Моко. Потом идет буква фа с согласовкой касра. Мокфи. Мокфи. И буква ра с дамой. Получилось мокофиру. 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 Так. И последнее слово. Первая у нас буква ра. Буква ра. Согласовкой фатха. Фатха здесь приобретает оттенок о, то есть ра. Не надо ра говорить, а ра. Так как буква ра у нас односторонняя буква, не соединяется с последующей буквой, поэтому здесь уже фа надо писать как начальную форму, несмотря на то, что эта буква в середине слова находится. Еще раз говорю, из-за того, что буква ра не соединяется. Итак, это буква фа, начальная форма. Рафа, здесь буква каф твердая, рафакко, рафакко, согласовка сукун, и т с дамой. Получилось рафакоту, рафакоту, рафакоту. Каф, еще раз говорю, подчеркиваем, читаем. Рафакоту. Так. Надеюсь, что все было понятно. Надеюсь, что все вы поняли. Если что-то было непонятно или остались вопросы, спрашивайте, задавайте вопросы в комментариях. С удовольствием вам отвечу. Спасибо вам за внимание. Доброго всем здоровья. До новых встреч. Салям алейкум.